Добро пожаловать на канал уютных историй под одеялом. Примите комфортную позу, закройте глаза и расслабьтесь. Приятного прослушивания. После горячей ванны я укуталась в теплый махровый халат, налила в кружку горячий чай и поспешила на балкон. За окном свистело вьюга. Для меня это было некой медитацией, лицезреть буйство стихии, находясь в тепле и безопасности. Мятежный ветер сорвал шапку с кудрявого курьера, проходящего под моим балконом, и бедному пришлось бежать вслед за ней с тяжеленной сумкой на спине. Я мысленно пожалела парня. На улице смеркалось, и в доме напротив стал как по цепочке зажигаться теплый свет в окнах. На некоторых блестели разноцветные гирлянды. Завершая свою медитацию, я решила напоследок обвести взглядом улицу и пойти смотреть какую-нибудь старую комедию. Делая финальный глоток уже остывшего чая, я остановила свой взор на темной фигуре с тростью, сидевшей возле последнего подъезда. Это был старый мужчина. Несмотря на пургу, он сидел почти неподвижно. «Наверное, решил подышать воздухом, старичок», — подумала я, провожая взглядом сидящий силуэт. Захлопнула дверь на балкон и направилась к холодильнику, предвкушая наслаждение вкусным пирожным. Удобно расположившись на диване, я выбрала фильм. Вечер предвещал быть прекрасным. Но уже в первые 10 минут фильма меня начали атаковывать мысли о старичке на улице. Я выглянула в окно в надежде убедиться, что мое беспокойство беспочвенно, но, увы. Ветер усиливался, а дедушка, будто не замечавший суровых условий, сидел на лавочке, застыв в одной позе. Так не пойдет. Я нахмурила лоб и побежала в соседнюю комнату надевать шубу. Мое вожделенное пирожное осталось нетронутым стоять на журнальном столике. Я обежала дом. Поскользнувшись на углу, ушибла колено, но почти сразу забыла про боль, увидев дедулю в непосредственной близости. Тусклый свет фонаря позволил мне разглядеть его лицо. Тяжелый взгляд, направленный в никуда, глубокие морщины. Он сидел, сложив руки на рукоять трости. Одетый скромно, но опрятно. Черная кожаная куртка и старая меховая шапка. Мне не хотелось вырывать дедушку из его мира, но метель диктовала свои условия. «Извините, мужчина, вы не подскажете, сколько время?» Вырвалась из уст необдуманная фраза. Он слегка оголил запястье и хриплым голосом произнес: «Извиняю, 8:30». Какой язвительный дедуля, подметила я про себя и решила продолжить разговор в его амплуа. А вот и неправильно. Время идти домой, потому что в такую метель на улице делать нечего. Он был вынужден переключить свой взгляд на меня. Нахмуренные седые брови выражали недовольство моим ненужным к его персоне вниманием. «А вы, милочка, откуда будете? Я вас раньше в наших окрестностях не видал». «Я из дома напротив, здесь родители мужа раньше жили, а теперь мы с ним». Попыталась я наладить контакт с дедом, поделившись с ним личной информацией. «Вот и идите к мужу», — отрезал старик и вернулся к своему прежнему занятию. «Но вы же замерзнете. Пожалуйста, послушайте меня. Идите домой. Иначе тот факт, что я напрасно оставила пирожное и сериал, не даст мне спокойно спать». Дед снова одарил меня взглядом, но в этот раз на его лице читалось удивление. «Ради меня вышла из дома? Зачем?» «Как зачем? Потому что переживала, что вы замерзнете». Мой ответ произвел на него впечатление. Это читалось по заблестевшим от слез глазам. «Давно обо мне так никто не переживал», — тихо произнес он и отвернулся, пряча откровение на лице. Я поняла, что ему есть что мне сказать, и, отбросив стеснение, решила пригласить в гости на чашечку чая. И он согласился. Из рассказов Михаила Тимофеевича, так звали мужчину, я узнала, что супругу он потерял 5 лет назад, а сын женился и уехал жить в соседний город. Но, несмотря на небольшое расстояние, отца он не навещал с похорон матери. «Может быть, еще по пирожному, дядь Миш?» «Да что ты! Куда мне старому столько? Сами кушайте, вам нужнее». Он сидел в черном свитере с высоким воротником и выглаженных классических брюках.
Разглядывая его во время нашей беседы, я ловила себя на мысли, что он очень похож на моего дедушку. Даже манера речи та же. Интересный рассказ нового знакомого перебил доносящийся из коридора скрежет ключа в замочной скважине. Вот и Петр пришел. Я встала со стула и направилась в коридор встречать его. Но первое, что меня встретило, это был вопросительный взгляд, который лихо лавировал между моими глазами и ботинками дяди Миши. Я улыбнулась, тем самым слегка остудив любопытство супруга на тему присутствия незнакомого мужчины в нашей квартире в столь поздний час. «Дядя Миша? Какими судьбами?» – удивленно вскрикнул муж, протягивая руку стоявшему за мной вечернему гостю, шаги которого я не услышала, находясь под гипнозом мужа. «Привет, Петь, давно не видел тебя. Да вот Анечка пригласила. Смею заметить, у тебя прекрасная жена», — улыбнулся Михаил Тимофеевич, набрасывая куртку. «Вы что, уже уходите?» — удивился супруг. «Конечно, стариковское время уже вышло, тянет в сон», — потянулся дядя Миша и наигранно зевнул. «Заходите в гости, Михаил Тимофеевич, адрес вы теперь знаете», — промолвила я и протянула руку на прощание. «Спасибо». Он обнял меня так, будто обнимает родного человека, а не девушку, с которой познакомился несколько часов назад. Как я узнала позже от мужа, Петя в детстве дружил с сыном Михаила Тимофеевича, Александром. Тот очень любил и уважал своего отца, считал его настоящим примером для подражания. Но в старших классах школы между ними произошел конфликт на почве выбора Сашей будущей профессии. Он хотел стать учителем литературы. Мама решение сына поддержала, а вот Михаил Тимофеевич отреагировал негативно, бросив колкую фразу «Ты мне больше не сын». Шли годы, пропасть непонимания и разногласий росла. И когда единственное звено, связывавшее отца и сына, было разорвано, Александр прекратил связь с Михаилом Тимофеевичем. Мне было обидно за Александра, но людям свойственно ошибаться. Многих даже разъедает изнутри от чувства вины, но попросить прощения они не могут, по разным причинам. Я нашла Сашу в социальных сетях и написала ему. Я была готова к любому исходу событий, что он может проигнорировать меня или красочно высказать все, что он думает о моей позиции. Вечером следующего дня к нам в гости по моему приглашению пришел дядя Миша. Он подготовился и купил в кондитерской неподалеку печенье. Продавец сказала, что свежее. Протянул он мне небольшую красную коробочку. Мы прошли на кухню. «Чай уже остыл, дядя Миша, что-то вы долго!» — улыбнулся Петя, протягивая руку нашему старенькому гостю. «Здравствуй, пап!» — протянул руку Александр. «Здравствуй, сын!» — дрожащим голосом произнес Михаил Тимофеевич. За окном в тот вечер жутко завывал ветер, но на нашей кухне было тепло, по-семейному тепло. Мы рассказывали друг другу истории, играли в лото, доставая старенькие деревянные бочонки из мешка, и зачеркивали на специальных карточках выпавшие числа. На следующих выходных Александр с семьей гостили у дяди Миши. Я узнала это, встретив нашего старичка в магазине, где он покупал новогодний набор конфет для своей маленькой внучки. Ты прощаешь других не для того, чтобы излечить их. Ты прощаешь других, чтобы излечить себя. Друзья, не забывайте подписываться, оставлять комментарии и лайки. Это важно для развития канала. А также нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить новую историю. Приятного отдыха!